Всем привет, дорогие друзья подписчики. Сегодня я бы хотел поделиться своей проблемой и решением ее. Возможно, у вас тоже такая была проблема, и сейчас я о ней расскажу. Дело в том, что когда я сегодня катался, у меня Рига 13 начала чихать. И, возможно, у вас тоже такое бывало. Сейчас я расскажу, как это сделать. Проблема заключается в том, что когда вы катаетесь, от вибрации раскручиваются, получается, болты зажигания, получается, наших кулачков. И поэтому зажигание сбивается, или в хорошем случае они просто стоят на месте и не ходят. Я сегодня открыл и покрутил мотоцикл, и у меня они просто не стояли, не двигались, хотя искра шла. Сегодня я их подставил, и у меня начала Рига заводиться. Там зазор должен вообще быть очень маленьким. Еще может быть проблема в карбюраторе из-за того, что очень большая смесь. Но сейчас я все зажал и поставил нужный зазор между кулачками. И сейчас я покажу вам, как она заводится. Ну вот сейчас я буду заводить ее. Сейчас делаю подсос. Все, подсос был. Ставлю педальки. Подрихтую, чтобы удобнее было. Немного не удержал. Ну вот, она все заводится и все хорошо. Ну вот, все, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем до новых встреч.